Всем привет! Сегодня с вами Капину Даша и сейчас я вам хочу рассказать про свои вещи, которые лежат у меня тоже на одном из полок. И давайте продолжим. Так, сейчас вы их увидите. Итак, первое, что я вам хочу рассказать, это, конечно же... Это, конечно же, вот такие вот. Собственно. Вот такая вот коробочка. А на ней кнопки. Блин. Слава богу, это не поцарапало. Какие кнопки, обыкновенные Вот орбит с Вот здесь у меня мои новые резинки. Ой. они маленькие вот еще какие-то фишки еще. все, здесь э, резинки сейчас подостаю далее идет вот такой вот блин, а, сори, компьютер вот такой как сказать блин, забыла Блин, забыла, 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 забыла. Забыла, когда она была. Попрыгунчик, вот. Далее такой попрыгунчик. И вот такие не очень были. И фишки. Их вот так вот. Собирать. Вот все. Мэри Варя Фоллз мэри Все. Далее у меня здесь э, лежит моя микрофиди transfered Log Adjustment. На таком вот чехле, чтобы не потерялась. У меня вот еще одна. Вот есть в компьютере. Далее у меня здесь лежит мой бальзамчик для выплаты который вы не видели никогда в жизни своей. Ну, вы видели, у вас, может быть, такой есть просто. Меня не видели. О, это классный! Вообще классный. Я подносила мне еще мажу, потому что у меня там слои, ну слоицы кожа у вас. Далее здесь лежит моя, мои три тысячи. Было 4, но я одну дала Дарье Брага. Далее один рубль настоящий российский. Далее мне бабушка подарила на Святой Валентин вот такие вот э, сердечки прикольные я их ставила в этот портфелин. у меня так получилось прикольно. Так. Ой все ну вот Далее у меня здесь есть э, розочка 3D. я была в разных деревьях, и они мне подарили. Ну, я была. В вот. Мне подарили. Далее у меня есть мой барон. Ой, миленький. Я решила, что он будет жить за мной за 20 гривен, очень даже недорого. Далее идет такая с моря мне бабушка привезла в 2008 год и внученьки Дашеньки от бабушки с любовью то есть от моей бабушки Лены ну не от родной бабушки такой цветочек и здесь всякие мои сережки видео про сережки будет в другом там видео не в этом а далее идет такая статуэтка я привезла с Киева мы просто с классом ездили в аквапарк, в дельфинарий и на катамаранки и, и Макдональдс, и на елку там пофоткаться. И вот, я привезла. Еще с Макдональдса Макдональдс я привезла два Хэппи Мила. И мне попали из два таких садовника. Так, еще двигаются вот ножки. А, далее здесь у меня два моих один вот такой. И наконец, на чего дали. И вот такой, который я делала сама, я не знаю, понравится вам или нет, но я сделала. Sorry. Далее идет вот такой вот жук. Маркиз жук у меня. И такой воробей. Далее такая девочка. Ее зовут Маша, а кошечка у нее мои. У меня куколка упала. Я вам хотела показать, прежде всего. Вот такая у меня куколка есть. У нее настоящие волосы. С таким милированием небольшим. Потом она рок, как бы вот лав, такая модель. У нее еще согнутая рука, чтобы как бы на поясок вот она так положила. Очень прикольная куколка. И такие прикольненькие сапожечки. К ней принадлежности не была, всего лишь коробка. Но я коробку выкинула не было ничего такого особенного в той коробке. и далее вот такая вот еще здесь у меня куколка стоит моя любименькая мне при мне мама ее купила на Новый год подарила у нее смен, ну как бы меняются получается э парики сейчас я вам покажу второй парик все принадлежности к ней если найду их у меня здесь куча всего нет, не покажу, потому что вот, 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 вот. Во. Я нашла только один парень, а расчетку и сумочку я вам не покажу, потому что очень долго искать, поверьте мне. Вот, очень мне нравится, как красивый, очень. Ну, я и я этими тем пользуюсь, то есть. какой еще идет? Манекен свой ли? Одела. Мне очень нравится. Так. Где-то, где-то будет. подождите, пожалуйста. У меня есть такая вот муза и такая лайла. Они у меня здесь как-то держат обыкновенно. И еще моя копилка, здесь икра, как была вот. И все. А, нет, еще мне бабуля подарила такую, знаете, змеючку вот. 213 год. Вроде я все про все уже рассказала. Mm, да. Ставьте пальцы вверх, если вам понравилось, и подписывайтесь на мой канал. И ставьте пальцы лайк. И не нужно, пожалуйста, ставить дизлайк. Все.